Продаю раритетный разукомплектованный советский камин. Советский камин Комфорт. Вот шильдик. Камин электрический Комфорт. Тип ЭКПС 1.25 на 220. ГОСТ 166-17-87. Номинальное напряжение питания 220 вольт 50 Гц. Номинальная потребляемая мощность 1,25 киловатта. Цена 80 рублей. Артикул 111-15R. 1988 год. Прибор не накрывать. Шильдик завода. Вот такая вот добротная мощная вилка. Настоящая советская. Летая. Мощный провод с кембриком. Аутентичные переключатели. Вот они. Мощность можно регулировать накала. С другой стороны, пожалуйста, либо 625, либо 1200, все работает. Ну и вид спереди. Вот он, мощный портал. Портал электрокамина. Внутри у нас под красные лампы 3 патрона, керамические, мощные. Здесь у нас не хватает нагревательных элементов, кварцевой трубки и непосредственно нехромовые спирали. В остальном камин полностью в исправном, полностью в рабочем состоянии. На ремонт, на восстановление, на переделку на современной элементной базе, пожалуйста, продаю как есть. Скажу сразу, кварцевых трубок в наличии нет, нехромовых спиралей в наличии нет, красных ламп внутри тоже в наличии нет. Кругляшков, вращающихся внутри, в наличии нет, создающие имитацию огня. Также нет пластиковых имитаторов огня и пластиковых имитаторов углей. То есть это все уже идет на сборку с других каминов, если вы хотите полностью аутентично отремонтировать именно этот. Благодарность за данный камин. За камин в таком состоянии смешная. 1500 ББР. Либо 1500 билетов Банка России. Немножко приложить тепло, немножко приложить руку, и данный камин вновь воссияет светом священного огня богов Араев и будет освещать вас в веках и продлевать вашу молодость, вашу жизнь и ваше прелестное существование на этом свете. Все, пока, стоп, снято.